Новый старый директор. Руководителем столичного зверинца стал Евгений Кирилюк, который ранее уже возглавлял зоопарк при мэрии Александре Мельченко. Напомню, предприятие оставалось без директора два месяца. Каковы планы у новоназначенного руководителя зверинца интересовалась Ирина Романова? Под кабинетом замглавы город администрации с самого утра собрались кандидаты. Их семеро. Экс-руководитель Одесского, замдиректора Харьковского Зверинцев, несколько работников столичного и даже учительница химии. Конкурс на вакантную должность директора зоопарка проходит впервые. Этого требовали общественные организации. И вот решение. Переможцем конкурсом вызначенный Кирилюк Иван Миколаевич. При нем зоопарк был в нормальном состоянии. Оппозиционные депутаты Киевсовета, которым с трудом удалось попасть на заседание комиссии, уверяют, конкурс проходил Невооруженным взглядом было видно, что КМДА лоббирует на должность директора зоопарка, бывшего директора Киевского зоопарка Кириллюка. Это один из самых больших долгостроев зоопарка павильон для приматов. Его начали строить еще при старом, а теперь уже новом директоре Евгении Кириллюке. И не достроили до сих пор. Летом этого года Киевсовет решил на его месте возводить океанариум то, что Кирилюк одобряет такое строительство и определила его победу, считают экологи. Ведь океанариум с дельфинами очень выгодный коммерческий проект, но совершенно не экологичный. На территории такого объекта, Продовзорно-фонда Киевский зоопарк, не має будуватися такая споруда, які которой будут червонокнижні тварини, а саме дельфина. Это люблю и чиновники Киевской міської адміністрації, яких родичі є являются бізнес-структур, які отримують дельфінів. В интервью подробностям Евгений Кирилюк подтвердил: он и правда не против океанариума, но обитать там могут не дельфины, а, например, черепахи или рыбы. Лучше там на том месте сделать океанариум. Должно быть все согласования с, с соответствующими органами, с Киеврадой, там, с Министерством экологии и так далее. Правда, пока уверяет и его директор, один из кандидатов на эту должность Михаил Иванов, океанариума в планах зоопарка нет и близко. Разговоры без почвы. Исходя из того, что проектом организации территории не предусмотрено строительство океанариума на той на территории Киевского зоопарка, ибо такого проекта нет. Куда важнее, говорит он, достроить павильоны для приматов и птиц, реконструировать остров зверей. И только создав хорошие условия, можно думать о пополнении коллекции, которая за последние годы из-за массовых смертей зверей сильно поредела. Но это задача уже нового директора. Ирина Романова, Алексей Шматов. Подробности телеканал Интер.